Взяв наступне замовлення, їде Самір 910 гривень, там щось за 20 кілометрів плюс, походу. Ну таке собі, там щось коефіцієнт був 1,5, це ще й пріоріті. Подивимося, як воно вийде. Я що, я зв'язочку. Добрий. Добрий. Ака. хто, було тим можна. Давай. Да. Едем, брат, пожалуйста. Это альфон зарядно? ТФС? Нет, альфон. Вот это морда протокольная, блядь. Здесь, да, да? на заправке. А? На заправке вот тут. Нет, да. Есть, да. Смотри, на заправке. Вот, под это вот здесь отверстие. Я Киевская 39. Да. Село Подворцы? Да, да. ну, тут вот свято Петрос у вас стоит. А? Свято-Петровск село стоит. Это сейчас. что далеко на это? Я не знаю, сейчас секундочку, надо посмотреть. Запиши это, да? Село Подгорцы, Киевская, 39. Вот, а это вообще же другое место. Далеко, брат? Угу. Сколько? Угу. Я тебе это заказал, да, брат? Ты еще плюс 35 к этому... А? Еще плюс 35 километров отсюда. А, нет, брат, я тебе этот адрес заказал. Да, брат, задумал, вот, за этот адрес я тебе заказал, бы. Я понял, я понял, я понял, Но, я Я это? туда, этот, не смогу поехать, потому что а, там вот посты. Там, а? бл там блокпосты, все дела, тут, возможно, вы сможете заказать и люди ездят. Нет, брат, меня там ждет. Пожалуйста, отвези туда. Да я понял, что вас там ждут, но ну, я же говорю, блокпосты везде, да, ТЦК, вы же да, знаете, что это. когда кому-то позвонить, да, брат? Я не могу сейчас такси заказать туда. Как это не можете? Можете? Вы, да, заказай меня, когда такси, брат, туда, пожалуйста. Ну давайте заканчиваем эту поездку, я сейчас э, закажу вам ну, на такси. Сделал, пожалуйста. Так, 819. Я не буду везде оставиться, брат. Я? я понимаю, понимаю, понимаю. Так, давайте. Давай, пожалуйста. Так, как там у нас подворцы? Я это этот адрес позвонил. Пожалуйста, немножко быстрее. Вот комендант сейчас пойдет. Я знаю, знаю, знаю. Надгорная. Надгорная. Да. Так, ну-ка, подборцы Киевская 39. Киевская, Святая Петровская, Петропавловская. Şəşənən məsəl yerləşən yer. Tamam, nə də, bu yazdım ki, məsəl yerləşən yer. Zərzmə bir də məsəl yerləşməyə, bir də səf yərgət. Bir də burdan da elə 30 kilometrdə. Sən canım. Ondan sən cana həqiqət nə vermədin. Maşın da sənin indi sən. İndi vəsindən nə qərar mətim gəldisən də. Yox, yaxşı. Onu belə teatrı səbətə məsəl yerləşən teatr. Nə istəyəcəyəm? заказывать надо в любом случае, потому что, я же говорю, там везде ТЦК, я, я ехал. Говорю, я тебя понимаю, брат, когда так делал, я позвоню, меня назад привезут, брат. Я ему скажу, что не перед не получится, меня будут назад привезут, брат. Алло. Алло. брат, я мрагал, не Ты был в полспорте, в мягкий темный день. Товарищ, я Иди назад, брат, нет. Назад. Да, да. Те же 900 выйдет, а? Те же 900 выйдет. Да. Ну, цена обратно. Да. Еще зачем на обратно, брат? Ты меня неправильно привезла. В смысле, вы же поставили точку, я приехал под точке. Как это я неправильно? По-человечески это вы поставили точку, это же не я ставил точку, да, вы выбрали. Да это да, я, я это адрес заказал до да, вас? Ну да, да. Да, да брат, я да. до Теперь обратно, да, получается? Да. Так, что у нас там? Троещина. Да. Так, Червоные ная коленная, что там у нас было? Дразир 11. Чер ⁇ ная коленная, 11. Дразир 11. Чер ⁇ ная коленная, 2.11. Не, 2.11, дразир 11. Дразер? Да. А что такое дразир? Да, это улица, да, это... Так, где-то не здесь... Вот это, да, брат? Никофора Дра... Др... Никифора Дровняка 11. Никифора... Э... Никифора Дровняка 11. Угу, угу. Так, и можно сразу же наперед э, денежку, потому что этот... Пойдем там, а отдам, мне там мало, сейчас я говорю, они а не... за меня это потянут. Рональда Райга 11А. да, вроде как. Ты нашла? Да, вроде нашло, но просто я не помню, что это что, эта точка, чем, не эта точка как то она... По-разному убивают. А, ну да, да, это... Да, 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 все правильно. Сейчас деньги вам принесу. Ага. 800 я тебе должен, да? Да, 800 и 900. 900. Зачем 900, тебя Обратно, обратно. А ты, ты, ты меня даже неправильно отвезл. Так вы, вы же как это я неправильно, если я, я, я правильно. Адрес нормально показал, да? И Когда мы мой? уже приехали? Нет, я тебе за этого адрес позвонила. Чужу? Что, что? За этого адрес я тебе тебя позвонила. Ну, за этот обратно? Да, нет, я, брат, мне надо туда ездить, ты меня даже неправильно не отвезил. Я приехал туда, куда у вас точка стояла? Нет, брат, честно, нет. У меня YouTube, если что, я снимаю все. Так снимай, что, да? Этот э, просто, ну, зачем вам проблема из-за то, да? того, что кидал кидало? Снимай, живот. да? Что меня будет делать? У меня TikTok, у меня YouTube, я блогер вообще. Да, то да, Я просто раз... предупреждаю, просто. Предупреждаю, что что? из-за такой мелочи лучше не стоит таким заниматься. Да, меня не надо. Мы все взрослые люди и я адекватно знаю. нужно относиться друг к другу. А иди куда хочешь поставить? Правильно говорю, даже неправильно не от я вас правильно отвез. Нет, не ответил. У вас точка была Святопетровск. Это Алло. Алло, На цьому моменті він різко двинувся в бік під'їзду, я його намагався зупинити і казав, що це не чоловічий вчинок. Тут ви бачите, як я йому перешкоджаю дорогу, і він намагається пройти. Потім він дістав у лівій рюці ніж і зробив замах, що я чуть не впав. Ну, вот так вот. Ой, так, ну что, ребятки. Вот такая ситуация. Э, Чурабасина угрожала мне ножом. Вы видели его лицо. Если что, буду подавать э, полицию. Посмотрим, что оно будет. Доброго вечера. Добрый, добрый. Таки болт. Вам зараз зручно ну, да, это так вам сейчас удобно разговаривать? Да, удобно. Для продолжения нашей разговора, пожалуйста, назовите ваше имя и прозвище, чтобы я мог доказать, что разговариваю с вами. Да. Дякую за уточнение, Алексей. Я телефоную вам со своего вашего запиту В службу поддержки вы написали, что вам пассажир погрожував ножем. Да. Можете, пожалуйста, еще раз эту ситуацию, как по новинке, как так, еще, С... та, чему, на вашу думку, Смотрите, вот такая ситуация, он вызвал такси, вот тут Свято-Петровск, у него конечная точка. Мы когда приехали, он говорит, это совсем не та точка, мне нужно село Подгорцы и Киевская там что-то 39. Я говорю, я туда не поеду, потому что там блокпосты, и вообще и... я так далеко не езжу, потому что там еще плюс 30 километров к, к этим 30, которые я уже проехал. Он посидел, посидел, говорит, ну тогда давайте поехали обратно. Я говорю, хорошо, поехали обратно. А я уже просто завершил замолвание, я думал, сейчас расплатится и спокойненько пойдем. Ну, то есть разойдем, он пойдет по своим делам. Ну, и да он сказал, что хорошо, сдавайте за 900 обратно, отвезете меня. Я его отвез, подъехали обратно на адрес. Жду, когда он заплатит деньги. Он просто выходит с машины, я нач... тоже вышел с машины, начинаю его останавливать, ты, подожди, ты куда уходишь, я снимаю же ж, блоги, зачем тебе эти проблемы, ты же засветишься на ютубе, в тиктоке, где только не засветишься. Ты... Ты все... Мы... все мы люди, что, -что за неадек... неадекватно, зачем ты себя выставляешь таким, э... что ты не платишь деньги за свою за выполненную работу. Он в этот момент, когда я его останавливал, он достает нож такой, раскрывает бабочку э... и начинает на меня кидаться. У меня это все с машины все снималось, все зафиксировано, сдалека будет, я думаю, видно. И все, в этот момент я уже перестаю его останавливать, он забегает в свой подъезд и закрывается. Вот такая вот была ситуация. Я думаю, мне очень шкода, что пассажир так поводился. Мы на разе открываем внутреннее расследование по этой ситуации и обовязково уже и мадиса Мы вас также же поведомим еще додатково через додаток на тому вам зворотный звезок. И я не вам да, ну, да. а, как еще вы поведомили просто про ситуацию. Да не можешь. Пока поведите ее неприпустимою. А, да у вас, наверное, будет... Это же расследование, это тоже мне опять посоветуют в полицию обращаться и все. Я же уже объяснил, что это просто тупик. ми, принаймні, в рамках наших повноважень та можливостей діємо до заходів стосовно пасажира. І також вас ще повідомимо через додаток. Добре, добре. А там більше ніякої да, компенсації не буде? Питання, а він вам не заплатив повністю за поїздку? да, так, Да, звісно. Так, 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 звісно. Ми також це питання розглянемо і напишемо вам додаток. Добре, добре дякую. добре, дякую. Дякую. Дякую вам за розмову. До побачення і мирного добра. Дякую, до побачення. Ось така, друзі, ситуація. Так що зараз вмикаю додому на годиннику 23.37. Ось так, друзі, працювати у нас в таксі в Києві. Та навіть не в Києві, я думаю, у всіх інших містах. Скажіть свою думку, пишіть коментарі, як треба було робити, що б ви зробили б на моєму місці. М -м -м. Да, друзі, краще життя, ніж те, що вб'ють чи щось зроблять, чи зарізуть, заріжуть. Краще на війні померти. Чим, чим померти від чурки. А чурок, до речі, друзі, треба давним-давно вже було викинути з країни, що вони роблять, я не розумію. Ладно, друзі, дякую за перегляд. Лайкосики. Дуже люблю вас, якщо що на зв'язочку.